Для получения информации о попытках проникновения нежелательных гостей в охраняемое закрытое помещение целесообразно установить беспроводной датчик движения. Эта модель инфракрасного извещателя разработана специально для выявления незаконных вторжений в частную собственность. Установка осуществляется в закрытых помещениях с учетом следующих факторов. Первое – это отсутствие крупных препятствий, такие как холодильники или шкафы, отсутствие зеркал или стеклянных поверхностей напротив датчика, так как преломление света и солнечных лучей может влиять. Исключение тепловых источников в зоне действия датчика, таких как кондиционеры, обогреватели и подобные.